Всем привет! Вас приветствует Серж Мартин Гараж. А мы продолжаем. И сегодня у нас очередная очень интересная и важная тема о том, как стучат клапана, почему они стучат, как определить, что это именно стучит клапан. И в этом видео я детально расскажу, и чем это грозит вашему двигателю, если ваш клапан стучит. И для начала хочу напомнить, что каждый из вас может прямо сейчас написать в комментариях свой вопрос или тему, которая вас интересует, на которой вы хотели, чтобы я снял отдельное развернутое видео. Поэтому прямо сейчас можете написать в комментариях, нажать на паузу и написать в комментариях развернуто свою тему. Я сниму на нее детальный развернутый видео ответ. Также хочу сказать спасибо всем тем, кто ставит лайки, особенно тем, кто ставит лайк авансом. Ваши лайки очень важны для развития канала, и чем больше будет лайков, тем будет больше интересных познавательных видео. Поэтому не ленитесь и ставьте лайк. Подписывайтесь на канал, кто еще не подписывал. Жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. А мы начинаем. Итак, почему стучат клапана? Начнем с самого простого и дальше пойдем к более сложному. Почему же стучат клапана? Откуда появляется звук этот? Это просто из-за того, что неправильно отрегулированы клапана. То есть, если зазор больше, чем положен теплового зазора, соответственно, как получается? Когда ваш двигатель, допустим, к примеру, там на восьмерке, девятке, 8-клапанной, в пример, да, там зазор должен на впуске быть 0,20, то есть на выпуске 0,30, это 20-30 соток. На канале есть отдельное видео о регулировке клапаном, там об этом все рассказано и показано. Кому интересно, на главной странице моего канала, там нажмите на все видео, там найдете ответы на все свои вопросы. Так вот, если вы делаете, потому что я там в комментариях читал, некоторые делают 50-60 соток зазоры, но это просто очень много. И дело в том, что когда ваш двигатель прогревается, тепловой зазор не уходит, остается, а на холодную он еще больше. То есть, и это одна из тем, как можно определить, что у вас стучит именно клапан. Потому что в двигателе, допустим, той же восьмерки 8-клапанной, есть много мест, по которым может появляться стук в головке. Во-первых, если вы слышите характерный стук, то есть зависящий от оборотов двигателя, это может быть не только клапан. Я сейчас методом исключения, какие еще могут быть? У вас может быть тупо разбита постель распредвала, то есть и получается сам распредвал как молоточком цок-цок-цок-цок-цок стучит в постели, то есть и при наборе оборотов этот стук учащается. Дальше. Очень часто распространенная проблема, это получается у нас стаканчики, толкатели так называемые, тоже разбиваются в колодцах и стучат. Об этом я сниму отдельное видео, почему они стучат и как это все устранить, чтобы они не стучали. То есть, и там, но там звук немного другой, то есть, но он тоже зависит от оборотов. Также могут, допустим, на холодную, просто тупо из-за того, что большой зазор в поршнях, поршня тоже стучать и отдавать звук как будто на головку, то есть. Но одна из таких еще тем, как же все-таки определить, что это клапан, если вы там не хотите, вам лень там проверить зазоры, то есть, то одна из таких признаков, на холодную стучит очень громко и очень отчетливо, то есть на прогретую стук немного уходит, то есть или исчезает вообще, то есть это скорее всего, что у вас как раз большой зазор на клапане. Но если у вас есть какие-то подозрения, советую перепроверить регулировку клапанов, потому что какой-то клапан могло зажать, какой-то клапан могло отпустить. Это надо все проверять, потому что чем это грозит? Во-первых, как минимум потери динамики вашего двигателя. Это во-первых, потому что когда большой зазор, ваш распредвал не отрабатывает полный подъем, то есть кулачок полностью не открывает клапан на нужную высоту, как должен по характеристикам. Больше зазор,
полностью не отрабатывается фаза клапана, то есть фаза распредвала. И клапан, то есть не открыть столько, сколько нужно времени для наполнения и освобождения цилиндров. То есть и вы как минимум теряете мощность. Второй момент. Если у вас в одном цилиндре, оно зачастую так, в одном, не во всех там сразу ушло, то у вас получается дисбаланс на двигателе. Соответственно, что происходит? У вас один двигатель, на одном цилиндре мощность меньше, на других больше, идет дисбаланс, а дисбаланс всегда разрушает двигатель, потому что дисбаланс начинает убивать вам и вкладыши, и все остальное, создавая лишнюю ненужную вибрацию на двигателе. То есть, и дело в том, что так нежелательно ездить долго, то есть, плюс этот стук сам по себе неприятный на слух, но и дело в том, что почему нужно еще сразу прорегулировать клапана, потому что если вы прорегулировали, а звук остался, значит вам нужно копать дальше, потому что проблема может быть более глобальная, и просто тупо потом у вас, так аж в крайности пойду, может вылезти поршень с шатуном с блока, подать руку дружбы, может там вас стук у вас, может уже сам по себе двигатель стучит. То есть это тоже надо учитывать, не все так просто, как кажется. Поэтому нужно это отслеживать, я же говорю, потому что есть много всяких нюансов. Может распредвал стучать, могут стаканчики стучать. Допустим, не только на переднеприводный фаз, допустим, на вас классики так же само. Когда у вас сильно большой зазор, у вас может, грубо говоря, даже в некоторых случаях и сломать рокер. Это тоже как бы не сильно хорошо, если у вас там большой зазор, соответственно, идет как бы такой удар по рокеру. И дело в том, что если вы крутите двигатель в оборот, это даже не в оборот, его может тупо сломать. То есть, и это нужно определять и сразу устранять. Также еще, если у вас большой зазор, у вас также могут еще и разбиваться сами стаканчики, и также может страдать распредвал. Поэтому эти все моменты нужно учитывать и вовремя их устранять, потому что зазоры, нужно за ними следить. Если клапан зажатый, он сгорит, если он сильно большой зазор, тоже это плохо. То есть. А я напоминаю, что я занимаюсь доработкой головок блока и карбюраторов. Каждый из вас может прислать свою головку блока или карбюратор на доработку. Работаю по наложке новой почты, вы присылаете, я дорабатываю и отправляю вам назад по наложке новой почты. То есть оплата за работу, когда забираете назад готовые детали, вам, грубо говоря, останется их прикрутить и полететь. На главной странице моего канала есть отдельные плейлисты, отдельно доработки головок, отдельно доработки карбюраторов, отдельно плейлист о том, как валят мои машины с такими доработками. Там все детально рассказано и показано, кому интересно, смотрите. А кто хочет заказать доработку, под каждым видео в описании есть мой номер телефона. Я всегда на связи, звоните напрямую, заказывайте. Все вопросы, телефон непосредственно для заказа доработок. Все остальные вопросы, комментарии, консультации пишем внизу под видео. Все комментарии читаю, по возможности стараюсь на них отвечать. Кому понравилось данное видео, ставим лайк, подписываемся на канал, кто еще не подписался. Жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. Потому что YouTube поменял свои алгоритмы, и теперь для того, чтобы получать уведомления о новых видео, нужно быть не только подписанным на канал, но еще и нажать на колокольчик. И это можно сделать прямо сейчас. Внизу под видео возле ярлыка подписка. А если ты не подписан, обязательно подпишись. Рядом нажимаем на колокольчик. И также это можно сделать на главной странице канала. Возле ярлыка подписка также есть колокольчик. Нажимаете, и тогда вам будет приходить уведомления о новых видео. Потому что я за день выпускаю очень много видео. В день выходит 9 видео. Грубо говоря, как новости, каждый час выходит новая серия. Поэтому жмите на колокольчик. Также делитесь данным видео со своими друзьями, делитесь данным видео в своих соцсетях, репостите данное видео. И тогда канал будет развиваться быстрее, и тогда я буду снимать для вас больше интересных, познавательных видео. Всем спасибо за внимание, всем до свидания.